Друзі, усім привет, Ну що ж, вже у неділю, 5 жовтня о 18.00 відбудеться матч у чемпіонаті України. Шахтар Донецк, Арде У Львові на арене Львів команда буде принимать черкаську команду ЛНЗ. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про команду з Донецка, про Донецький Шахтар – Про ЛНЗ про команду з Черкас. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте подивимося з вами взагалі то очні матчі, які друзі, були між командами Чотири матчі. І усі чотири матчі були за Донецьком. Ну, за Донецьким шахтарем. Чотири перемоги моя Шахтар. 21 жовтня 2023 року. Це ми зараз дивимося сезон 23-24. Шахтеры Донецка были асинхронные перемогой над ЛНЗ. 3-0 на в дома 3-0 на выезде. Дойц прошел жовтень 2023 года у Львове на арене Львов. Шахтер Донецк, перемогая черкасскую команду ЛНЗ, за рахунком 3-0 Шахтер Донецк разгромил на ЛНЗ, Келси оформил дубль, речи тоди, и Даня забивали. А потом, друзья, команды встречаются 27 квітня 24 2024-го года. Снова забывая гол Дани, Даня, Даня Секан забил, Георгий Судаков и Гейналду забивали. Mm -hmm. Друзья, если берем сезон 24-25, то в Львове 5-1 6 жовтня 2024-го года Шахтар Донецк разгромил ЛНЗ. Покер Георгия Судакова! И гол Александра Зубкова. Да, друзья, Георгий Судаков оформил покер в матче против ЛНЗ. Никашвили ну, реализовал там пенальти, но Георгий Судаков записал аж покер в матче против ЛНЗ. Ну и остальный матч 1-4 у 12 квитня 25 уроку Шатерпромих Салиху за ЛНЗ забивал дубль Марона Гомес, автогол Дайка, гол Синатра за Шахтар-Донецк. Друзья, у Шахтаря-Донецка против ЛНЗ Исправдит прекрасные результаты. В этих матчах команда с Донецка Не просто приморгала ЛНЗ, А громила черкасскую команду. Вот. Если, наветь, знаете, высчитать сумму противостояний, друзья, Резныть забытых и пропущенных 16-2 На корость Шахтаря-Донецка. В очных противостояниях с черкасской командой ЛНЗ. Пока что для команды из Донецка матчи против ЛНЗ складається. ну пока что Проблеми с их немає. нет. Но завтра будет абсолютно другая история, У неделю, 5 жовтня будет, конечно же, абсолютно другая история. Еще сказать про нынешнюю турнирную ситуацию, то команда из Донецка зашла на первую позицию. Вице-чемпион Украины після туре в мае 17 очков, 5 перемог, Две ничьи, ноль поразок. Шахтер Донецк випереджає Киевский Динамо и заходит на первую позицию. 14 мечей. команда с Донецка наколотила уже в сезоні. это Друга наикращая атака в Украине. Четыре мяча у Шахтера пропущенных. Одна из найкращих оборон в Украине. Но и одна, друзья, из наикращих забытых та пропущенных аж плюс 10. Тільки у Киевского Динамо на один, ну там на одну разницу забытых та пропущенных больше. Но команда с Донецка випереджає на два очки. Зараз Киевский Динамо и на 3 очка Харьковский металлисты и Колос Ковалівка. до програла команда Руху. Дві раз підряд. Зараз моя Колос Ковалівка, тому Колосат точно вже 14 очков залишається після 8 туру чемпіонату України. Но для 4 Донецька поки що не пану все складається. І В Європі також. Тому що останній матч Шахтар виграв у Абердіна. Це матч першого тура був Лігія Конференції. Дуже важка перемога 2-3 на виїзді, хоч і першим донічані пропустили. Но потім проявили Характер Ігор Назаріна. А, Лука, а, а, Лукас Фарера, да, еще не помню, хлопчина забил головой, и, Пед... и Педро Энрике, Педрини, да, Педро Энрике, да, а, забили до да, и свои голы, да, пропустили, концовка была напружена, ну, на гол на 3 очка, Шахтар, Донецк, Перемьев, да, рух разгромили, Зарю перемогли, по Лисе перемогли, по Лисе не Житомирская ось-то, это по Харьковский металлист был ничем с Харьковьянами, конечно, да, Штарданецку не вышла игра под Харьковской команды, да, Артем Бондаренко реализовал пенальти, но в целом у а Харьковских металлистов, я уважаю, ведь был ближним, для того, чтобы выиграть Александрия перемогли, ну, так что это здорово выглядит, и команда Зарасарда Турана Находится в потрясающей форме Что матч против Полиция там идет Руслан Ратаня, там Лехия Варшава, Кундровка Духмачевые противостояния с Киевским Динамо Брейдаблик. Аблак Ну, вот так, и, друзья, календарь у вице-чемпиона Украины Друзья, ну что ж, Черкасский клуб Ална Зазиграв Друзья, да Черкайский клуб с Кривбасом, вот ничего, команда расписала, Рух обыграли, Металлист, Дуречи прошли, а, вот, не 16, но разгромно програли справедливости ради Александрии, 1-4 на стадионе Ника, Эпиценту програли. ну, а серпень был так, и 0-2 от програли, ну, а, еще Бермонстан не матчит, то покушены плану для ЛНЗ, все складається. Ну, Шахтар конечно, конечно, да, фаворит э, в противостоянии с ЛНЗ. И по что-то по очным противостоянням, да, якщо навіть дивитися, в Шахтаря Ну, тому, да, Шахтар Донецк фаворит. но я думаю, что ЛНЗ гидный биг даст вице-чемпиону Украины. На третьей ЛНЗ в турнире таблицы на 8 позиций за 12 матчей. Мы 2 поразки, 2 ничьих, 3 перемоги в ЛНЗ. 5 мячей забыто, да, ЛНЗ мало забивает, но и не так-то и много и пропускает, согласитесь. У нас всего 6 пропущенных мячей, да, резница минус 1. топ то ЛНЗ, в принципе, да, команда, которая мало забивает, но и мало и пропускает. топ то команда, да, прагматичная. Вот. Но главное это в футболе результаты. И, в принципе, я бачу, что в черкасской команде есть этот результат. Ну, понятное дело, что Шахтер Донецк фаворит. Я думаю, что педопечный Рутурана завладеет полностью инициативой. Будет тотальное владение, тотальный контроль будет, будет, за Донецком. Думаю, что Шахтер Донецк будет тотально контролировать мяч. Думаю, друзья, что педопечный Арда Турана будут проводить час на половине поле. Но за ночь Черкасская команда будет бывать и шукать свои шансы на контратаках. Вот, поэтому, друзья, как так, у меня одна думка. Видаю перевагу я Донецку. Підопечным Арди Тураны выдаю перевагу. Мне Шахтер дуже, знаете, сподобався матч проти, против команды Абердин. знаете, Шахтер Донецк может переламливать матчи, дуже важки. Какие складываются, не на их і Против Абердина было важку. команда Абердинщий закрывалась, играла жестко, агрессивно. И Шахтер Данис команду переломила, знаете, додали интенсивность, інтенсивність, прибавили динамики и вот взвинтили так темп, что просто-напросто Абердин, ну просто команда не выдержала от этого натиска и пропустила три мяча. Думаю, что где десь так и распочнет сладение, но потом поступово будет взращивать тиск, взращивать темп. И таким образом, думаю, что все-таки три очка будут за командой из Донецка. Поэтому, друзья, веду и Донецкому Шахтару. Думаю, что подопечные Арда Турана с тремя очками завершат завтрашний поединок, который будет в неделю в 17.00 в Львове на стадионе Арена Львов. Думаю, что Шахтер Донецк переможет ЛНЗ, но я, знаете, думаю, что эта перемога будет нелегкой, а? Чем-то сердечко мне подсказывает, так 2-0. Вы знаете, чем-то 2-0 мне кажется, что Шахтер Донецк приблизительно с таким рахунком ЛНЗ сможет обыграть. Но все-таки, друзья, веду я перевагу опічним Арди Турана. ЛНЗ прекрасная команда, и я только доброты этой команды желаю. Также, друзья, я хочу побажати. Донецкому Шахтарю. Вечера гу сердца, доброты и счастья. Я хочу пожелать назад доброты и счастья и Донецкому Шахтарю тоже. Я хочу пожелать только доброты и счастья. И, конечно, друзья, вам, мои любимые друзья, Вечера гу сердца, бы хотел бы вам пожелать добра, любви и счастья. Ведь это самое главное это не купить. Я вам, друзья, этого и желаю. Наголовно, будьте счастливы. Бажаю вам доброты. Будьте счастливы, друзья. Всем пока. Будьте счастливы.